я ледяной рукой сунул 10 рублевую бумажку. Войдя, она даже не поцеловала меня, только жалостно улыбнулась, садясь на диван и снимая, отцепляя от волос шляпу. Я совсем не могу одеть. Я думала, что не выдержу эту страшную роль до конца. Я ужасно хочу пить. Я объединена в том, что он поедет со мной с этим предалом по адресу для джипа и галочки. Вот он и был у меня через 3-4 дня. Он был все лучше с чем здесь. Утром, когда я ушла в культуру, в нем было солнечно. Душно, зуборно, пахнет мылом. Реколоном и всем. Ничего пахнет, и не могу За мутными от пыли и нагретыми окнами шаровная вода. Выженная степь. Видны были пыльные широкие дороги, арбы, влекомые баллами. Мелькали железнодорожные будки с канареечными кругами под подсолнечников и алыми мальвами в Дальше пошел безграничный простор многих равным равни... с, с курганами и могильниками. Погильник. Нестерпимо сухое солнце, небо, подобное пыльной тучи. Потом призраки первого горна на горизонте. Белья, такая, которая, она пошла на подсветку, не что еще не значит, что где останется. Потом мы спустились вдоль берега к югу, Мы нашли место первобытное, заросшее чинаровыми лесами, цветущими кустарниками, красным деревом, магнолиями, гранатами, среди которых поднималась веерные пальмы, чернелики, пальмист. Я просыпался рано и пока она спала. Лесах, была, час, ним, халаму, Горячее солнце было уже сильно, чисто и радостно. В лесах э, лазурно светился, расходился и таял душистый туман. За дальними лесными машинами сияла под вечное Снежный гор. Назад ее я проходил базарным пахнущим из горящим языком базара нашей деревни. Там кипела торговля, было тесно от народа, от лихавых лошадей и осликов. Утром съезжалось туда на базар множество разноплеменных борцев. Плавно ходили в э, в черных длинных земли одеждах, в красных чувяках, с закутанными что-то черными головами, с быстрыми взглядами, мелькавшими порой из-за траурные закупленности. Потом мы уходили на берег, всегда совсем пустой, купались и уезжали на солнце до самого западного После все жареная на шаке рыба, белое вино, орехи и фрукты в знойном сумраке нашей хижины под черной черепичной крышей тянулись через сквозные ставни горячие. веселые свет. Давайте, девочки, продолжайте по цепочке Когда Как же, когда мы открывали окно, часть моря, его между киплейсом, стоявших на скальце под нами, имела цвет фиалки и лежала так ровно и мирно, что казалось, никогда не будет конца этому покоя, какие-то цветы. Заказы часто приводили за более удивительные облака. Они плавали так великолепно, что она порой э, ложилась на карту, закрывала лицо э, газовым шарфом и плавала еще э, 2-3 недели. И опять не Ночью были теплые и неподрядные. В черной тьме плыли, мерцали, светили топазовым цвет огненные мухи. Щитами, клокочком, ежедневно, э, ревесные лягушки так вас привыкать к темноте, поступали ли звезды древний войн, и деревни прорисовывались деревья, которые мы быть на И все равно слышался оттуда из духа мой в и погрозы, как будто все одно и то же Недалеко от нас, в прибежном овраге, спускавшемся из... и то и дело, разверзались разверзали волшебные зеленые звезды и раскалывались в небесных высотах запотопные удары крови и грома. Тогда в лесах просыпался муклеавлянка, привел вас в тяжесть Раз к нашему освященному окну сбежали целые стая их, они всегда сбегаются в такие ночи, как возле мать Мы открыли и смотрели на них сверху. А они стояли под блестящим ливнем и тяпкали и бросились к нам. На радость на плаху уже тянули. Да. Ну, <ан> мы <пишет> сказали, что не сидел, а вдруг хочет. Давайте, кстати, повнимательнее <пишет> почитаем отзыв. <здесь. пишет> Давай, еще раз почитай. <пишет> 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 Он искал ее в Геленджике, а Гагах, в Сочи. все это в море, потом при вас в чистую и во снежных кителях, позавтракал в гостиниц на террасе ресторана, выпил бутылку шампанского, и кофе а, с шатрезами, не спеша выкурил сигарету, возлюбляясь номер, он на диван и выстрелил себе виски в Так, теперь, вы, первый, так. Вариант. <соценно> теперь <соценно> первый вариант. Спасибо. Правильно. Теперь первый вариант. Ответьте, пожалуйста, я на вопрос. Какой теме посвящен этот рассказ? Настя, ты как думаешь? Тема этого рассказа. Мы сейчас прочитали рассказ. О чем он был? Надаш. Обман для кого? Обман вы можете Обман сюжет. Что происходило? ты видел. Обман ты видел. Обман ты видел. Обман ты видел. Обман Uh -huh. рассказчиком в, в... в Кавказ. прожила там да, с ней. Uh -huh. И ее муж искал, то я не нашел и не смог не мог его победить. И что сделал? Застрелился. Застрелился. То есть тема нашего рассказа. Несчастная. Можно просто сказать любовь, да, Бунина всегда несчастная. А как ну, какое настроение вызвал, вот, Наташа, у тебя пример этот рассказ? Мелоколичество. Не жалко? Да. Или все-таки жена имела право уехать с другим? Да, имела право, но Имела право. Ну, она должна была как-то с мужем, не так прибрать. Молча уехать. Хорошо, Настя. Вот ты как считаешь, какой рассказ по настроению? Грустный. Грустный. Ну что, она была права? Mm -hmm. Женщины можно уехать? она mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ну, любила. То есть изменить мужа это mm -hmm. ничего плохого? Ты yeah. же полюбила? Да, Я считаю, что если она встретила брак с этим мужчиной, значит, нужно как-то до конца уже с ним быть, или даже если она там влюбилась, ну, как же человек ну, погибла, Не погиб за нее? Хорошо, давайте теперь посмотрим, а какие, как проявляется историзм в рассказе. Какие, как, как, какое время отражено? Нет, время я имею в виду в промежуток исторического времени. То есть это там 19 век, 20, -й, 21, -й, 18. -й. Какой На чем они едут? Хорошо, На поезде. Это уже какой? 1830 какой-то год был первый железный Первый железный Да, то есть это уже, уже не 18.

Не очень. Ты был очень знаменитый курорт раньше. Может быть, когда нибудь тоже станет снова. Какое время отражено? Когда же Булин? Ну, мы с вами сегодня поговорили о том, мы что... что завтра, 19 да, 19 20 <свят> В нашем рассказе такие вещи нам могут подсказать, что вот это уже было не так давно. Поезд. Поезд. Так. Обежда. Одежда. Слова. Никто же не говорит носильщик. Слова. Ну, носильщик. Нормально слово. Нормально. Нормально, да. Но сейчас существует <сосильщик>. на станции. Да. Ну, то есть мы можем что сказать? Что какого все-таки это времени? время? 19. 19. Да, рубеж 19-20 век. Как раз в то время, Который, который покинул Будин, Россию. Так, давайте посмотрим теперь, как природа. Вот, пожалуйста, первый вариант. О, немного изменим задание. Первый вариант, посмотрите, когда вначале появляется природа. Первый раз. А, и что происходит? А вы, пожалуйста, посмотрите, как меняется настроение в этот момент. Третий вариант. Когда первый раз появляется природа. А второй вариант... Подумайте, какое место занимает природа в этом рассказе. Много мы встречаем природы. Посмотрите, вы посмотрите раз на текст, найдите в тексте конкретно. Да, если что хочешь сказать? Ну, начнем отвечать. Там. Давай, давай. говори. Начинается в Москве, что холодные дожди, похоже, по-моему, то, что лето уже прошло, не вернется, был грязный, сумрачно. То есть, какой-то какой грусть, душа героя. Вот смотрите на его... Вот, природа что делает? Отражает его настроение. Да? Его настроение, его страх, да? Вот смотрите, может быть, сейчас кто-нибудь вспомнит, как это называется, когда природа отражает внутренние чувства и переживания героя. Используйте mm -hmm. человеческий текст. Mm -hmm. Когда вы изучали бедную лизу, Крамзина, этот термин фигурировал в эглазе. Нет, сентиментализм это направление. Это называется психологический параллелизм. Когда то, что в душе у героя, идет, находит свое отражение в природе. Значит, первая, природа, первая зарисовка. Да, спешите, пожалуйста. Не, не Если забыли. Психологический параллелизм. Переживания героев, с окружающей природы. Так, первая зарисовка природы у нас в Москве. Вторая будет на Кавказе. Найдите, пожалуйста. Если <связь> Давай. -ка. Ну вот в Москве шли холодные дожди, похоже было на то, что лето уже прошло и не вернется. Было грязно, <связь> улицы мокрые <мёк связь> и черно блестели по скрытым из-за похож, ходит они дрожащим на льду. из вас чистого был <связь> <тёмный, и> <связь> ну, было темно, темный, вечер. Да, это мы уже рассказали, то, что это было первое <связь> упоминание о природе. <связь> Скажите, пожалуйста, Катя, как ты думаешь, как <связь> Получается, неожиданная, или природа уже и была в повествовании? Или он ввел ее только сейчас? Мне кажется, ввел ее. Ввел ее. Да, ты хочешь уже вторую Прочитать рисунок? причитать? В другом месте. После того, как они уже приехали. А, вот. Куда приехали? Скажите, финал открытый, давайте не могу открывать. <связь> Если открытый, то есть закончил? Да. Мы знаем, что дальше происходит. А, нет. То есть финал открыт. Нет, он закрыт. Закрытый. Почему же он закрыт? Закрытый. он открыт. Ну, Открытый, открытый. открытый потому что он закрытый. открыт, потому что он открыт. Нет, открытый финал, это значит, что действие, оно, оно, оно не закончится. Мы ну, вот знаем, чем закончился роман этих двух героев? Не понимаю. Просто мы узнали о чем. <связывая> что он застрелился. <связывая> он думал, что... Ребят, муж застрелился. Вы нашли Кавказ? Природу Кавказа? Да. <связывая> так. Назар зачитает. Я не нашел. Я его, да не нашел. 63. Вот она как-то Девочки, вы нашли? Мы <связывая> нашли. Ксюша. <связывая>

Страница 63. Ксюша, что это за описание природное? Что оно нам показывает? Какая это была местность? Тут даже слово такое есть. Первобытное. Что это значит? Типа не тронутый человек. Он... Да, значит, они нашли настолько уединенное место, и природа была настолько нефронот здесь прекрасна, не что вам не кажется, что она немного против, ну, как, противопоставлена природе э, Москвы? Да. Ну даже объясняется, что на закате, сейчас довольно удивительно, облака да. в конце и не еще на три недели опять Москва. То есть... Москва. То есть в этот момент герою как себя чувствует? Да. Вроде не жалко, что скоро еще чуть-чуть и... У нас уже есть. Мне нужен просто кузнецов, где? И Воронин. Не туда. А? Сюда, туда, туда не туда не ходите, там открытый урок сейчас. <связывая> так. В этот момент герои. <связывая> ну, с одной стороны, <связывая> жаль, что скоро они уедут, а с другой стороны, это... Любовь <связывая> торжествует. Ну, да? А страх есть? Да. Какой? Ну, да. Верит муж. муж. Ведь она, смотрите, героиня изначально ведь знала, что он ей будет преследовать? Да. Знала. Какой темперамент был у мужа? Найдите, пожалуйста, предложение. В самом начале. Да, ты, же молодец. Ну, а тут столько еще. Да, я думала, что она сейчас способен, но не он да, то есть какой был характер мужик? Простой самолюбивый. Причем кем он являлся? Офицером, да. Офицер. Самолюбивый. Который ей какую фразу сказал? Я ни перед чем не остановлюсь, защищаю свою честь, честь Божьей Да, он ни перед чем не остановится, защищаю свою честь. Теперь давайте прочитаем еще раз последний абзац.

<свес> Действительно, хорошее. Взял, потом выстрелил 7 весов Ну, жизнь прекрасна. <свес> Я решил. Удовлетворение. Вот перечисление того, что он делал в течение дня, до своего выстрела. О чем говорит нам? Он готов был, он готовился. Он, он сложался. Ну, побрился, помылся. И Я не хочу сказать, что это наслаждение жизнью. <свят> ну да. <Он>, Такое <свят> э... <Он, свят> <он>, его настроение. <свят> вы понимаете? <свят> <свят> То есть э... он был взбудоражен. Он нервничал, бегал, летался. спокойно Спокоен. То есть к этому моменту, к тому, как он застрелился, он был готов? <свят> да. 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 Он уже морально был готов к тому, что он сделает. Вот эти вот обычные. Вот вы просто заметьте, как Бунин вводит нам просто, вот это вот одну, точнее, один абзац о муже. Мы ничего не знали о нем, кроме того, что он был офицером и все, что он был самовлюбленным жестоким человеком. А дальше мы видим, что он, ну, он, говорил жене о том, что он ни перед чем не остановится. Он остановился перед чем-то? Нет. Почему? Значит, остановился, мне кажется. Раз застрелился. Ну, да. Ну, фраза «я ни où... перед чем не остановлюсь в защиту своей чести» и застрелился. Он выполнил свое обещание? Нет. Ну, как же не выполнил? Смотрите, да. «я ни перед чем не остановлюсь» и «я застрелился». Он остановился бы перед чем-то? Нет, он не остановился. Он выполнил то, что он говорил, свою да. угрозу? Да. Он выполнил. Он был человеком чести. Последний вопрос. Как вы думаете, да. -м -м -м. он ее любил? Ну, да, не сказал. Да. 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 Ну вот это открыт финал. Да, нет. И каждый должен подумать, да. что бы он сделал, если бы такая ситуация да, возникла. Домашнее задание у вас есть, спасибо.